Друзья, кто не знает, меня зовут Дима Косько, я живу и работаю в городе Пинске. Это Республика Беларусь. Занимаюсь печным делом. В данное время мы приехали на новый объект. Вчера мы закончили, сдали трубу. Мы подключали твердотопливный котел и строили трубу. Сейчас мы будем делать, сейчас вам покажу, теплоемкий камин. Вот. Такого типа. Здесь ставится чугунная топочка. Все выкладывается лицевая часть с кирпича ручной формовки, а задняя под штукатурку. Вот такой красивый кирпич. Хозяин уже разложил. Вот. И чтобы нам и показать, как он хочет, чтобы он выглядел. Вот, получается, сейчас нам надо будет вырезать часть пола. Под низом у нас проходит балка. Надо подумать, как ее хорошо обыграть. Также вот здесь пол нам надо будет вырезать. И отверстие уже для трубы есть. Тут стояла старая печь, но она уже пришла уже в негодность. Ее разобрали и решили сделать теплоемкий камин. Это очень для нас сейчас будет сложная задача. Почему? Потому что очень много технических моментов, которые надо много технических моментов, которые надо нам и предусмотреть, чтобы и камин правильно и эффективно отдавал свое и тепло, и сделать правильную привязку к помещению. Вот, сейчас вам покажу второй этаж, где будет и выходить наша труба. Вот, здесь будет выходить труба, дальше она уже пошла в межэтажное пространство между вторым этажом и чердаком. Нам придется аккуратненько, красиво выйти. Так, еще здесь планируется подключить к трубе маленькую железную печь, типа буржуйки. Ну что, друзья, оставайтесь с нами. Я думаю, что интересно будет вам и мне осуществить этот проект. Вот мы вскрыли наш пол. У нас оказалась еще одна маленькая проблемка. Здесь вот, получается идет балка. Вот, и надо подумать, как нам залить сюда фундамент. Ну, думаю, это мы сделаем, справимся. Также вырезали уже стенку с пеноблока. Вот она уже шевелится. Вот, эту уже стенку мы отрезали. Осталось нам еще вот пол здесь дорезать. Мы это вырежем, сделаем и уже будем готовить наш фундамент к заливке. Все, оставайтесь с нами. Друзья, доброе утро. Мы приехали на наш объект. Я вчера не снимал, так как вчера было много пыли, и это плохо сказывается на видеосъемке. Вот, что у нас получается? Мы вчера все это дело вскрыли, усилили, сделали. Вот, и у нас фундамент получается под уклоном. И это нам сыграло на руку, тем самым дало и возможность положить такую вот балочку на 6 на 7,5 сантиметров. Тут у нас получается будет и проходить кирпичная стенка. Основной здесь будет у нас вес, но распределяться вот на эти вот такие железные балки. Вот, и здесь мы, получается, будем заливать бетон. Я положу уровень. Получается 5 миллиметров, мы ее скроем. Вот. Тут у нас так не получалось сделать, так как и толщина фундамента здесь получается выше уровень фундамента. И здесь мы положили арматуру. Также здесь у нас не было возможности и ничего сделать, так как у нас тут лежит деревянная балка. Вот, мы в ней сделали пропилы и утопили железную балку. Мы все обвернули рубероидом. И почему я вот это сделал? Для того, чтобы не гнила балка. Потому что мы разбирали некоторые старые печки и смотрели, где вот не было обернуто, все балки были сгнившие. А вот только один раз я где-то и разбирал русскую печь. Вот, то там поляки сделали хорошую гидроизоляцию, укрыли балку рубероидом, и она была как
новенькое. То, что, друзья, делайте так. Вот, что дальше? Мы тут еще будем вбивать сюда железные уголки, как свайный и фундамент, потому что здесь другого ничего мы не придумаем. Также мы забили арматуру, просверлили отверстия и в фундаменте, вот, и забивали арматуру. Также вот мы когда зальем чуть фундамента, мы забиваем арматуру и свяжем с горизонтальными. Позабиваем вертикальную и свяжем с горизонтальными. Ну, так у нас получается. Вот. Я думаю, что у нас фундамент должен выдержать нашу нагрузку. Сейчас я вам еще покажу интересную очень бетономешалку. Сейчас этих будет запускать. Мы сейчас такое не работали. Вот у нас такая бетономешалка. Мы сейчас такое не работали. Вот. Как Эдик будет ее запускать. Вот, я сниму вам и покажу. Сейчас он пока готовит песок, щебень и цемент. Вот. А я пока буду с кирпича выкладывать опалубку. Потом будем заливать мы бетон. Все. Так, сейчас мы будем делать пуск. Вкинули сюда цемент и песок. Ну что это? Как она у нас работает? Приходится Эдику помогать бетономешалке. Все, друзья, мы сделали первый замес. Вот, уже залили бетончик наш. Вот. Все, тоже залили. Стеночку я сделал с кирпича. Это как опалубка будет. Я вот не захотел ставить дерево, потому что дерево будет и потом гнить и со временем, и заводиться плесень, а уже в кирпиче этого не будет. Да и в принципе у нас тут был бой, вот там остатки остались, я заложил это все дело. Также мы вбили тонкую арматуру, какая была у хозяина. Это мы сделали все. Но у нас самое основное, что будет держать ее нагрузку, это железные балки, и это перемычка. Ну все, будем сейчас заливать. Я думаю, мы сегодня зальем. Завтра мы отдохнем. Вот, и решим свои домашние дела. А за это время у нас подсохнет наш фундамент. И уже в пятницу мы уже будем продолжать делать вот такой камин. Я думаю, он должен получиться красивее, чем на картинке. Все, я же как залью, я вот и покажу вам. А еще один нюанс. Мы вот промочили весь фундамент. Пыль смыли был, чтобы была хорошая адгезия, старое основание stone. Друзья, мы на сегодня закончили. Вот, залили наш фундамент. Где-то получилось 5 замесов. Или 5,5, точно уже не помню. Вот, мы это сделали, справились. Вот, как я вам говорил про желтую железную балку, вот мы ее, получается, скрыли. И где-то 5 миллиметров у нас получилось скрыть. Это мы сделали. Все. Уже приедем мы в пятницу. И будем уже приступать к работе. Пусть он завтра подстынет фундамент. И будем уже делать с такого красивого кирпича. Все, друзья, оставайтесь с нами до пятницы. Мы продолжаем дальше нашу работу. Приехали уже сегодня. Вчера мы отдыхали, был выходной день. Вот, и за это время уже наш фундамент уже подсох. Вот, уже по нем смело можно ходить. Ну и давать постепенную нагрузку на него. То, что мы будем делать. Мы на сегодня уже закончили. Что мы сегодня сделали? Мы сделали первый ряд кирпича. Сначала мы разложили все насухо, сделали подрезку. Вот, чтобы все у нас было идеально и совпадало до миллиметра. Но может где-то кирпич ручной формовки где-то до 1 до 2 миллиметров будет отклоняться от своей оси, но это допустимо, так как это кирпич ручной формовки. Вот так у нас получается. Мы все сделали. Оставим уже до понедельника, пусть оно все уже сохнет. Вот. Ну что, друзья,
коллеги, я на этом буду заканчивать свое краткое видео. Я думаю, что оно было объективным и интересным. Вот, я много уделил внимания съемке, как мы делали фундамент. Все, спасибо за просмотр. Кому видео понравилось, ставьте лайки. И как всегда с вами Печное дело с нами. До свидания и до новых встреч. Всем пока.